Я разрушил школу. Проснулся, расфигачил весь город, потом сел за комп и начал играть в эту игру. Комп сгорел, но зато шашлыки пожарил. Я поиграл в тирдаун, и теперь я даун. 10 в ПСИС 10. Сделал в игре ядерный взрыв и увидел в моем компьютере портал в ад. Благодаря этой игре я знаю, как нужно грабить дом. Случайно взорвал деда. Скачал тирдаун, взорвал чей-то дом, зашел в тирдаун. Ах, дрель делает прах, а бомба будет